ты делаешь? Сниму на свой YouTube нашу крышу. Ну что я снимать? Дыры сними руки. Миша, Че, ага, ну ща. ну те какие-то. Какая у нас крыша? Все протекает. Да и тут он чудовище. Ой, видишь, Мадрид, а? Вот они приходили, вот землю эти самые. Что они делали? Вот я пальцем ткнула где, они там сделали. А вот тут ты посмотри-ка, что пробито, что убирать. Я тебе и говорю, нужно звонить в ЖЭК, чтобы пришли, посмотрели нашу крышу, что по стенам течет вода. Какой ЖЭК, блин, ты позвонить-то можно хотя бы просто сказать-то. Прямо он что? Джигельбетович что-то набрать этому. Пошли отсюда. Срок. Так, что, я слазю первая? Да, телефон заберешь, чтобы он не выпал из кармана. Я раньше как-то это туда вставала ногой, сейчас блин. О, Туда и не надо вставать никогда. а я на краешек. Чтобы соскользнула нога и упасть, да? Вставала. Сейчас это высеру там на Дыры, гниль. Подставляем шифер.